Видеооланет. Уважаемые коллеги, добрый день. Вас приветствует Коми Республиканский институт развития образования. Меня зовут Светлана Семеновна, я являюсь методистом лаборатории развития этнокультурного образования. Кута Чорник Нурочен, буду говорить по-русски. Мия Нуджала чат, да, у нас работает чат. Пожалуйста, обозначьте себя в чате. Видеооланет, Бурлун. Сегодняшнее наше мероприятие посвящено вопросам организации и проведения республиканского конкурса профессионального мастерства Коми Велодыш в 2021 году. Хочу отметить, что в этом году мы проводим конкурс уже 6-й раз. Все вы должны были получить нормативный документ, приказ Министерства образования, науки и молодежной политики от 25 февраля, номер 86П, в соответствии с которым мы и проводим данное мероприятие. В данном документе утвержден регламент проведения конкурса. Также этим приказом мы утвердили состав членов жюри этого года, состав оргкомитета. Цели и задачи, я думаю, что все вы видели в положении о конкурсе. Конечно же, наш конкурс проводится в целях трансляции лучшего педагогического опыта учителей коми языка и литературы, а также воспитателей, которые реализуют программу по обучению коми языку. То есть мы выявляем и мы транслируем лучший инновационный опыт. Задачи конкурса также понятны. Это выявление, демонстрация лучших практик преподавания коми языка, обсуждение, анализ актуальных вопросов преподавания коми языка и поддержка поощрения талантливых педагогов нашей республики. Уважаемые коллеги, я также хочу уточнить, что сегодня должна будет еще подключиться к нам Зоя Васильевна Остапова. Она также вам даст ценные рекомендации по подготовке к данному мероприятию. Добрый день, да, видеооланет ставнадла. Итак, что касается сроков, то очный этап, он пройдет с 5-7 апреля, да. Сейчас у нас с вами заочный этап, мы принимаем ваши работы. О работах чуть позже я вам скажу, которые мы принимаем. Уже поступают звонки на протяжении 2 недель, и педагоги задают вопросы, которые касаются именно работ, которые необходимо представить на заочный этап конкурса. Хочу сразу отметить, что положение Коми Велодыш появилось не случайно, то есть мы ориентировались в положении всероссийского мастер-класса, которое проходит ежегодно в Москве. То есть все эти требования, которые выдвигают оргкомитет всероссийского мастер-класса, они также отражены в нашем положении. Так, цели, задачи. Собственно, очный этап вы видите, да, хочу сразу отметить, что очный этап у нас состоится в Доме дружбы народов 5 апреля, на торжественное открытие в 10 утра. Затем второй день у нас 6 апреля традиционно состоится конкурсное испытание коми учителей и воспитателей, педагогическое мероприятие с детьми дошкольного возраста и урок на базе общеобразовательных организаций. Здесь хочу подчеркнуть, что, скорее всего, урок учителя будут давать в гимназии искусств. Но данный вопрос еще решается, поэтому эти сведения пока предварительные. Мастер-классы, которые будут демонстрировать участники очного этапа, и торжественное подведение конкурса состоится 7 апреля. Уважаемые коллеги, кто-то пишет, что нет звука, видео, пожалуйста, перезапустите видео, перезапустите запись, возможно, появится, поскольку
никто в комментариях больше не отмечает, что звука нет и меня не слышно. Итак, участники конкурса традиционные – это учителя коми-языка, литературы, которые преподают коми-язык, воспитатели дошкольных образовательных организаций. Также по просьбам наших коллег в этом году мы добавили еще одну категорию – это учителя-предметники и педагоги дополнительного образования, которые реализуют этнокультурный компонент в преподавании. Уважаемые коллеги, обращаю ваше внимание на то, что количество участников заочного этапа не ограничено. Вы определяете его сами на уровне вашего муниципального образования. Насколько мне известно, уже часть наших муниципальных образований провели свой муниципальный этап, выявили лучших учителей и воспитателей, которые представят свой опыт уже на уровне республики и готовят свои материалы для заочного этапа конкурса. Также отмечается в положении о конкурсе, что победители конкурса прошлого года не могут повторно заявиться на участие, как представляется, это правильно. Порядок проведения, все, что касается заочного этапа, сейчас вам будет достаточно подробно рассказано. Итак, уважаемые коллеги, порядок проведения конкурса изложен на слайде. Необходимо в первую очередь пройти регистрацию на сайте профессиональных конкурсов. Можно пройти по ссылочке, также сайт профессиональных конкурсов. Если вы зайдете на сайт КРИРО, справа есть иконка «Профессиональные конкурсы», можете по ней один раз кликнуть и попадете на этот сайт. Там находите наш раздел «Коми-Велодыщ» и регистрируйтесь на участие в конкурсе. Я хочу отметить, что это только регистрация. Сами материалы вы предоставляете нам на электронную почту. Соответственно, те участники, которые только зарегистрировались, но не направили материалы, конечно, мы такие материалы, простую регистрацию на конкурс мы рассматривать не будем. Конечно, мы с каждым из вас свяжемся, уточним, почему не дошли материалы. Просто бывает, что объемы невероятно велики, и ссылка либо просто не доходит, либо она у нас зависает где-то в спаме. Поэтому всегда обычно мы подтверждаем, что да, материалы получены, и мы их рассматриваем, передаем экспертам. Если такого письма вы не получили, значит, материалы не дошли, и всегда нужно уточнять у организаторов, по какой причине вы не получили от нас никакого ответа. Итак, заочный этап до 15 марта. Уважаемые коллеги, у нас осталась неделя сбора, приема ваших материалов. Что включает в себя конкурсные материалы? Это заявка. Обязательно нужно фото. Фото необходимо для того, чтобы сформировать бюллетень участника очного этапа конкурса. Рекомендуемый формат вы видите на слайде. Затем согласие на обработку персональных данных. Поскольку это документ с вашей подписью, конечно, это должен быть PDF-документ. Аналитическая справка о деятельности учителя, собственно, что она включает, какую информацию вы видите. Из года в год, ну, по крайней мере, за прошлый год никаких изменений не произошло. Все ваши регалии, все ваши персональные данные, собственно, отражаются в этой аналитической справке. Обратите внимание, пожалуйста, на ваши профессиональные достижения. Это тоже важно для членов жюри, которые будут рассматривать ваши материалы. То есть вы должны показать, насколько вы владеете коми-языком, какой опыт имеете в преподавании родного языка, и все это необходимо представить в аналитической справке. Эссе на тему методические находки, уже вы задавали вопрос неоднократно, конечно, он пишется на коми-языке, поскольку вы идете на конкурс профессионального мастерства Коми-Велодыщ. Научно-методические разработки, также был вопрос, какое количество разработок должно быть. Все зависит от вас,
от вашего опыта, от того, сколько вы имеете методических разработок, но хочется все-таки подчеркнуть, что всегда дело в качестве, не в количестве. Потому что у нас были случаи, когда нам отправляли довольно большое количество работ, то есть поступало довольно большое количество работ от участника, но жюри не оценило ни методическую составляющую данных работ, и участник, конечно, в очный этап у нас не прошел. Фрагмент урока. Фрагмент урока – это обязательная часть, которую необходимо представить не более 10 минут. Участники, которые готовятся к заочному этапу, обычно заранее также беспокоятся о том, чтобы записать фрагмент урока, либо вы можете использовать уже готовый материал, если он имеется, но, конечно, чтобы он был какой-то по срокам, то есть чтобы этот фрагмент урока был не какой-то там 10-летней давности, а все-таки что-то ближе к нашей современности, да. И что касается вот просить подтверждения получения, позвонить, еще раз уточняю, что все-таки бывает, что материала много, материал очень объемный, и он просто до нас не доходит, либо попадает в папку нежелательную. Поэтому обязательно уточняйте, звоните, дошел, не дошел, почему нет от вас ответа и так далее. То есть мы всегда на связи, и все орг-вопросы всегда можно задать по телефону, либо по электронной почте. Очный этап, конкурсное испытание представлено также на слайде. Традиционно все начинается, первый день начинается с визитной карточки, круглый стол, педагогические мероприятия с детьми дошкольного возраста и урок – это уже второй день конкурсных испытаний, мастер-класс, где вы будете представлять свои инновационные подходы к преподаванию комязыка. Все это уже состоится на третий день перед торжественным закрытием конкурса. К нам подошла Зоя Васильевна Остапова, заведующий лабораторией национальных проблем дошкольного образования. Я думаю, что Зоя Васильевна даст вам ценные рекомендации по подготовке именно к очному этапу конкурса, либо к материалам, которые необходимо представить на заочном этапе. Итоги конкурса понятно, да, что мы будем выявлять лучшего учителя коми-языка и лучшего воспитателя по обучению коми-языку. Те учителя, те воспитатели, которые пройдут через заочный этап, будут представлять свои наработки на очном этапе, они будут признаны лауреатами конкурса, да, все вы это тоже знаете. Победителями заочного этапа признаются участники, которые набирают наибольшее количество баллов по итогам экспертизы их материалов. Соответственно, победители, да, с согласия уже самого участника будут направляться для участия во всероссийском мастер-классе учителей родных языков, включая русский. Что касается номинаций для победителей, да, они в положении прописано, что все зависит от жюри. Если жюри посчитает нужным выделить отдельные номинации, тогда они будут. Если наша экспертная комиссия посчитает, что номинации не нужны, тогда будут 2 победителя и лауреаты. Уважаемые коллеги, вот наши контакты. Я еще раз напоминаю, что в организации конкурса участвуют 2 лаборатории. Воспитатели могут обращаться в лабораторию национальных проблем дошкольного образования, учителя в нашу лабораторию развития этнокультурного образования. Я еще раз хочу напомнить, что у нас есть еще неделя, то есть мы еще захватим выходные. Крайний срок понедельник, следующий это 15 марта, когда мы можем принять ваши материалы, поскольку затем они направляются экспертам на рассмотрение и уже вынесение вердикта о тех, кто попадает в очный этап. Дона Уджьортьяс, Дона Йортьяс, еще раз хочу к вам обратиться, да, чтобы вы были активны, если есть вопросы, чтобы вы не стеснялись, спрашивали, потому что мы на связи. Очень много вопросов возникает по фрагменту урока, по методическим разработкам, по эссе в том числе. Поэтому есть вопросы, спрашивайте, не стесняйтесь.
Мы готовы на них ответить, и уже руководствуясь опытом прошлых лет, конечно, мы вам подскажем, как лучше сделать, чтобы ваша работа выглядела презентабельно и выигрышно по сравнению с другими участниками, да. Не забываем про костюмы, да, обязательно необходимо подготовить костюм, но это уже мы будем обговаривать с участниками очного этапа. Конечно, с вами мы будем собираться отдельно, также в режиме онлайн, либо очно, встречаться и обговаривать уже регламент проведения очного этапа. Но на будущее учтите, что, конечно, нужен будет национальный костюм, в котором вы будете и на визитной карточке выступать, и на церемонии закрытия. Скорее всего, в национальном костюме придется быть на сцене. Поэтому вот есть вопросы, и можно сейчас уже задавать. Форму заявки, конечно, лучше нам получить от вас в PDF-формате, то есть в отсканированном виде, поскольку особенно все, что касается согласия на обработку персональных данных, в аналитической справке я уже говорила, что вы указываете много личной информации, с которой мы работаем, мы передаем ее третьим лицам. Конечно, нам важна ваша подпись, чтобы потом не было никаких инцидентов. Заявку, да. Да, по поводу заявки, да. Форму заявки можно оформлять в Word, наверное, но согласие все-таки лучше в PDF, лучше в скане, в виде фотографии, как вам удобно. Поскольку персональные данные, и это все серьезно, поэтому нам важно получить именно от вас такие документы. Уважаемые коллеги, задавайте вопросы. Я знаю, что, судя по звонкам, они у вас есть. Мы не всегда бываем в кабинетах, но сейчас вот есть такая возможность задать вам вопрос для нас, и мы постараемся на него ответить. В PDF-формате, да. Я так понимаю, что это из Усть-Куломского района пришло, да, просьба, да? Хорошо, может быть, напишите нам на почту тогда, мы вам перешлем, просто ответим письмом. Понятно, что вам нужны вордовские варианты наших документов, поскольку вы формируете свои приказы и так далее. Конечно, мы вам отправим, просто напомните нам еще раз по почте. Уважаемые коллеги, задавайте вопросы, потому что касается заочной части, всегда вопросов очень много. Что касается очной части, мы всегда работаем адресно, и здесь уже все гораздо проще, поскольку мы сопровождаем педагогов уже при подготовке ко второму этапу. Методические разработки иметь общую концепцию не должны, но в любом случае не должны отражать какую-то систематическую работу вашу по обучению коми-языку, чтобы было видно, что человек делает это все в системе, не хаотично и как ему вздумается. Но концепция общая, конечно, она будет одна. Ваш инновационный, ваш передовой опыт в деле преподавания родного языка. Да, это еще один вопрос, который каждый год задают нам участники. Да, если на видео дети, тогда согласие вы должны обязательно с родителей собрать и всю эту пачку, в отсканированную пачку нам отправить, поскольку здесь тоже персональные данные. Нет, нет, эссе должен быть на коми-языке, перевод не нужен, эксперты у нас все коми-язычные, и выигрышнее, конечно, всегда звучит эссе на коми-языке. Неурочное занятие, конспекты или технологическую карту – это по вашему усмотрению. Вам удобнее технологическую карту, отправляйте технологическую карту. Конспект, тогда конспект. Эссе на коми-языке переводов мы не делаем. Согласие от родителей собираем обязательно, поскольку в кадре дети.
Уважаемые коллеги, я хочу передать слово Зое Васильевне. Да, пару слов. Но я хочу отметить, что пока Зоя Васильевна говорит, у вас еще есть возможность нам задавать вопросы, если они у вас есть, не стесняться. И далее я опять присоединюсь и попытаюсь на них ответить. Уважаемые коллеги, слово Зое Васильевне Остаповой, заведующему лабораторией национальных проблем дошкольного образования. Видеоуланет, поддепуктана велотышьяс, дона кагульничаяс, зевним кодьмой бара воамиан, цечем ярью гудбур мероприятие, конмитьян кадставнутка дверма маджишлены, но медвоч дерткола пырочины конкурса, юстыны, ащины материал-то заочный тур было. Но гыгорвана мы что методическая разработка я скатыустана, то сиябу эти куклунан гижем тор, да, а сие должен лоне медичка вела утвердить тамат ян школан либо детсадьян педсовет вела, медем сие вела тотца унайозлы, медем сие свидлалысны и медем сие нен вела сечам бур лущедам уджен. Вот, ну что, вот мы нам МЦЧМ Тиандора вызьем, когда ты снимает занятие либо урок, то ты снимает и ашнете, медем тиан чужамны, тиан щин ясно, ты далысны, а не челядец, и ты мог адресовала сыджем, и вела дышь, либо кагульнича, вот тебе мушку щайни стыдала. Вот, миалы кола медем ты далынет, и кола бош на общий формат медем ты далынет, челяди ты далысны, в общем, кучам прием ясен мы ты выдичаны. Где-то тай фрагменты скола сымын сыпонда, медем ми, кыджи вот жюри, вермы маджины, кыджи ты шорни танет комиан, кучам прием ясен выдичанет, кучам материал петкадланет, муччеданет урок, либо занятия дурье. Все ставы дертло зевсечам петкадлана моментан, тианлыш уджнета петкадлана моментан. Но дерт коле кучасне бурадаштене эссе, медемезвывсие шам формальной, ти анлекола петкадланашнете, куджи коми кыв радийтыш мортес, куджи сечам методические бура подулана, методическая подулана бура уджнуадышен, и держа вот эссе и сечам профессиональные щама. Не саман кучам ты анаслан в интерес я схотичкан все тоже зев ло сечам бур шам признакан медем эчкан петкадлес мыты пашк две жертаса и уна тор яна интересующий уна тор тодны кыс и шморт и пырачанет сейчас у нас проект я сосед быть школа петкадлена. То есть эссе щерти ми вермам виджедлена кучам ты морт, кучам ты веладыш кагульнича, кучи ты мыв паланет, бура гижанет комиан, вот, а видеофрагмент дорогие ми виджедлам кучи ты выдичанет комики в нас, кучам прием ясен выдичанет, кучам материал, больше на урок, либо занятие было. Методическая разработка, петка для тянлыш, методика бокшань, тодам лунта, и держа кучамка должен лонаться инновационный, медом сочам интересный тор, интересный материал верманаты мытчадны, петка длины. Вот. Ну и держа кола медом вылотян бур настроение, кучасне окота пырыш кола пырычина та конкурсас, кола кутны тодвылын мытаемян профессиональный конкурс, и воджа выла держа луастыян шамаса спелес бонус, корты аттестуйчины кутаннет, вот, и держа зевуко там медом вот миантая конкурсы с очные анан кудас ночины вылысачам асыс пылыс комик вылышиям праздника. Вот минам тяндур тачам шитчам, ну а вот же выла дертнен кор ты устанет асчинет материалнете, то позже шитчен миандора юашем ясен и кучасне да и гашки юны то вежон чужнас позже на миандора шитчен медом
Тут mam kuşamka совет, рекомендация, куча многан бурджика, ашнда беткадлана, вот заочный тур дырьюсна. Юалам я сема шилябу. Ну, либо быт бурсат янлы, дер только там едем быт районыш, пырачисна мян конкурса, и дер медочка мян вот тая конкурсы спыр воджи пашкалыс, уна район яс петкадламан, и держа медомичкан пашкалыс вот морт лыднас. Быт бурсат янлы, аджишлы тэч. Да? Светлана Семеновна. Уважаемые коллеги, мы завершаем. Зоя Васильевна дала вам напутствие, дала методические рекомендации по подготовке, поскольку ежегодно Зоя Васильевна является членом жюри данного конкурса. Более того, ее приглашают также членом жюри в Москву на всероссийский мастер-класс, поэтому имеет смысл прислушаться к тому, что говорит Зоя Васильевна. Уважаемые коллеги, мы очень просим вас, большая просьба, будьте активны. Мы ждем ваши материалы, есть еще целая неделя. Мы знаем, что есть уже участники, которые готовы подать свои материалы для экспертизы, поэтому мы их, конечно же, ждем. Звоните, пишите по любому вопросу, мы всегда готовы и рады вам помочь и проконсультировать вас по вопросам данного конкурса. Уважаемые коллеги, всем успехов и до новых встреч!